Ребята, всем привет, с вами Руслан, мы Влогмастер Декор, и мы находимся на объекте. И сегодня у нас знакомство с фирмой Spiver. Продукция называется Ardora. Материал называется Ardora. Это линейка флоковых материалов с перламутровым эффектом под имитацию какого-то драгметалла. В данном случае это бронза. Значит, что мы будем сегодня делать? Давайте перейдем сразу к нанесению и последовательности этих работ. Что сюда входит? Значит, Spiver предлагает нам вот такой грунт-концентрат в универсале. Он разводится 1 к 10, то есть литры получается 10 литров грунтовки. И потом это все высыхает, соответственно, там в зависимости от температуры помещения. И дальше у нас идет сам материал от Ardora, фирма Spiver, коллекция Arte. Поэтому именно этим материалом мы будем работать. Наносится он кистью. Выглядит, покажу вблизи, вот так. Вот эти флоки, вот так они выглядят, очень интересно. И немножко вам сейчас расскажу примечательность этого материала. Значит, материал, помимо того, что наносится кистью, значит, мастера знают, опыт уже им это все подсказал, но все равно напомню, что все материалы, которые мы наносим кистью, нужно быть просто аккуратным и осторожным, потому что стены уже если выкрашены, я выкрасил поливилизатором изначально все стены белый цвет, потому что у меня будет белая декоративка на стенах. Но когда наносил кистью, оказалось, что даже при всем моем желании быть аккуратным, где-то на стены попадает. Приходится сразу вытирать. Поэтому, если будете неаккуратными, все стены будут у вас обязательно забрызганы. Даже если вы все мазки делаете от стены, где-то что-то попадает. Значит, будьте просто внимательны, это держите на заметке, чтобы потом вам не переделывать стену. Лучше сделайте потолок, а потом уже себе грунтуйте, красьте. В общем, это на ваше усмотрение, это мой маленький такой совет. Потом, что из себя этот материал представлял у меня на этапе знакомства с ним. Как я с ним, можно сказать, познакомился. Я его нанес и пытался сначала ласточкой разгладить. И увидел, что сложно ласточкой работать, на объеме это все долго, нет того рисунка, который хотелось бы. Но все, опять же, какие задачи поставлены. Если рисунок такой, хаос или имитация, где-то на гроту похож чем-то, то лучше все-таки работать венецианской кильмой. Реально все это разглаживается очень хорошо. Флоки наносятся крестообразными движениями. Кистью на стенку я вам сейчас покажу. Такими движениями наносится, где-то больше, где-то меньше. Все будете потом регулировать и корректировать в зависимости от нужного желаемого результата. Сама по себе Ardora идет уже и с праймером заколированным. По-моему, там S90, если не ошибаюсь, такая колировочная смесь, эта серая, такая графитовая. Она имеет легенькую такую песчаную поверхность. Чтобы на нее легче ложились флоки. Флоки себя представляют такие штучки, такую суспензию, внутри которой находится сам материал бронза. То есть, если посмотреть ближе, раздавить его, то внутри такая штучка перламутровая, имитирующая металл. Флоки эти наносятся, капельки, они прилипают к основанию. Потом, когда они влагу отдают стенки, то есть стают более такими, как желатин. Эти все коконы такие тверденькие, мягенькие, и уже можно их раздавить. То есть, если в момент, когда его раздавливаешь, обнажается эта сама перламутровая смесь. В этот момент и формируется тот рисунок, который хочется задать, и направление. Если хотите задать какое-то диагональное направление, надо уже кистью изначально это делать, потому что потом уже с самой кильмой будет сложно или даже невозможно создать этот рисунок. Здесь, как и со всеми материалами, нужно поймать момент подсыхания.
Температура помещения не должна быть ниже 15 градусов тепла, так рекомендует производитель, потому что ребята наносили, у них флоки не разрывались или разрывались некрасиво, и они предъявляли претензии. Вот есть такая особенность. Помещение, если это зимнее время, нужно подогреть выше 15 градусов. У меня сейчас есть градусов 25-30, вот поэтому для меня как раз проблема другая. Не наносить слишком много, потому что я вот здесь потолок нанес, хотел за один присест сделать, не хотел стыка над камином делать. Вот. И у меня уже начала сама суспензия подсыхать. Это видно между флоками, она мотовеет. Это говорит о том, что нужно очень сильно торопиться, потому что будет потом уже проблема. Вот. Надо поймать свой момент, свой объем, насколько вы тянете. То есть это кратко я вам так презентовал этот материал. Презентую материалы обычные те, которые мне очень нравятся. Здесь нет никакой рекламной задачи. То есть то, что красиво, пусть оно идет в массы, пусть люди радуются жизни. Мастера работают, зарабатывают и наслаждаются этой работой. Потому что материал очень классно наносится, с ним очень легко работать. И он выглядит очень красиво, любой мастер будет доволен своей работой, ему будет не стыдно ее показать, оставить после себя такой красивый эффект. Вот, заказчики, соответственно, тоже будут, я думаю, очень рады этому. Он идет, есть у меня каталог в разных цветах, там есть и бронза, и золото, и белое золото, и серебро, то есть, разные там есть варианты колировки, вот. Поэтому где-то так. То есть образец этот я сделал ласточкой, но сейчас я уже научился делать то же самое кельмой, венецианской. То есть видите, что эффект очень красивый, реально это бронза. Вот. Я диагональ не захотел делать, мне понравилась именно такая поверхность, которую заказчик выбрал в каталоге фирмы Spiver на 2019 год. Там Spiver вообще далеко пошел, он как какой-то модельер, законодатель моды, диктует еще на сезон какую-то свою продукцию, какие-то свои тренды. Вот. Не знаю, как другие материалы этой фирмы себя поведут, я ими еще не работал. Вот. Но вот Ардора это то, что мне очень сильно понравилось. Сейчас я буду носить эту стенку и с вами поделюсь этим процессом. После того, как нанесли, начинаем это все приглаживать. То есть смотрим по флокам. Вот они уже начинают матоветь, начинают формировать рисунок. Все. Вот это первое приглаживание. Потом попозже пригладите еще раз.